Привет. Как тебе такой звук? Заваривай дошик. Настало время охуительных историй. Услышал я вилки стук, и как раз подошли 50 часов. Ну, думаю, пора. Поехал к Лехе, ты его видел в сборке колеса, если не видел, иди смотреть. Не то, чтобы я сам не мог перебрать вилку, просто у меня на данный момент не было масел и консистентных смазок, да и снять все это было некому. Все по классике. Выкручиваем болты, вкручиваем болт, который не жалко, и стучим по нему молотком. Сливаем масло и стягиваем штаны. Сразу проверяем состояние бушингов, сальников и поролоновых колец, так как туда может попадать влага, грязь, песок, особенно если ты пользуешься керхером, чего я делать не рекомендую. Андировка у меня тоже в порядке. Спускаем давление, чтобы не забыть этого сделать, снимаем стопор с демпфера, все. Выдергиваем направляющую и видим, что масла там маловато. Все высосалось в штаны. Теперь снимаем крышку воздушной камеры и стопор уже с левой ноги. И вынимаем направляющую вместе с поршнем. Осмотрели поршень, все резинки норм, все чистое, есть прям немного отработки. Немного непоследовательно, но снимаем картридж демпфера, проверяем, не снялось ли у него днище. Это та еще проблема с вилками RockShox. Теперь можно все чистить и мыть. Я думаю, этого можно особо не показывать, запомни, как все стояло, разбери, полей изопропилом, протри. Последние два пункта повторять, пока не станет чисто. Особое внимание стоит уделить тем местам, где стоят стопорные кольца. Там почти всегда есть крошка от надировки. Наносим смазку и собираем обратно. Мы выбрали PM600, так как SRAM рекомендует на ней собирать. Заливаем масло в демпфер. Не страшно, если налить чуть больше, главное, чтобы не было нехватки. Кстати, как ты мог догадаться, вилка потому и застучала. Чистим пыльники, наносим смазку. На бушинге нанесли PM600, а для пыльников мы выбрали SRAM Butter. Так как он максимально скользкий, а нам нужно минимальное трение в этом узле. Ну а собрать, я думаю, ты сможешь сам. Подписывайся, ставь лайк и бей в колокол. Также можешь подписаться на мой инстаграм. Пока.